Не тільки будемо сьогодні говорити про Крим. Нагадаю, що що намагаюся я говорити і про наше рідне місто, про Київ, яке я дуже люблю. І, зокрема, я думаю, що і наша гостя Марія Факас так само його дуже любить, тому що вона є організаторкою фестивалю Ретро Ретро Круїз. Ну я не міг, щоб так не почати студію з ногами в сметани. Привіт, дуже дякую, що прийшла. Дуже дякую, що знайшла час. Давай зразу будемо показувати фотографії з твого. Заходу, чтобы мы разумели, про что мы говоримо. Ретро крузин, он, он отбывается, если я правильно разумею, двичинный рик уже теперь. Да, основное событие всегда происходило осенью, но с недавних пор мы расхрабрились и теперь еще и весной делаем праздник ретро культуры. Вот всегда в Дворянском саду, то в малом, то в большом. Поэтому весенний был тоже неожиданностью приятное цветение, прекрасно совпало с нашим образом праздника. Вот. Но наша основная стилистика – это осень, золотая листва, твит, шерстяные костюмы в английском стиле. Вот. Поэтому, ну, возможно, с такой погодой, как сейчас, у нас случится и летний ретро-круиз. Но все-таки надеюсь на то, что к четвертому числу у нас уже будет на золотая осень. Сколько в фестивале? Это уже четвертый год. Вот. Фестиваль буде шестої по щоту, поэтому ні скинули. Спері починаючи з весенний... 2012 тисячі дванадцятого став да. фестиваль. Це ну ти зараз мене як філолога дуже незручно становиш, що поставили врахуватися <гум> Змусила. Як ідея взагалі прийшла проводити такі фестивалі? Це аналог якогось європейського фестивалю? Чи це щось унікальне? Наша стилістика ізначально родилась под вдохновением от мероприятия Твидран, которое проходит в Лондоне с 2007 года. И также проходит уже по всему миру, во всех больших столицах. Вот. Также есть Твидвок, тоже фестиваль, посвященный культуре Твида, классического костюма, ну и, собственно, стиля и образа досуга. Вот. Наш фестиваль начинался как небольшой велопарад в этой стилистике. Мы тоже одевали английские костюмы, девушки одевали туфельки, шерстяные юбки, может быть, брали с собой кларч, кларих в корзинке своих велосипедов парни в котелках бабочках в пиджаках вот но теперь это разрослось уже в большой фестиваль не только э, не только останавливаемся на мы на велопараде с 12 до 8 вечера у нас большущая джазовая программа вот так что оказалось что поклонников нашего стиля достаточно и в украине и в киеве и мы ждем очень много гостей и среди танцоров джазменов вот и прочих творцов и людей культуры а кто все эти люди? Вони ну, я больше, чем что они абсолютно разными вещами в своем жизни занимаются. Абсолютная правда. Вот включая даже Лешу велокастомайзера, который занимается тем, что создает велосипеды с нуля. Вот. Просто заинтересованные, любознательные, интеллигентные, для, лично для меня это, наверное, цвет нашей нации. И вот самые лучшие такие люди среди молодежи так точно, которые э, не только современными тенденциями интересуются, но и обращаются к классике, э, к литературе, к кинематографу и очень эрудированные и потрясающие собеседники. Вот. Но каждый праздник для меня большой сюрприз, потому что все больше новых гостей приезжают из разных городов, поэтому, возможно, в этом году у меня появятся еще друзья. Вот. Яких я можу вам розказати вже на празники, ну я дивлюсь на ці фотографії. Я в принципі слідкував за вашим фестивалем, що от з весни не знаю, чого тільки з весни, тому що ну, це така дуже непересічна подія, насправді для Києва особливо. І мені цікаво, звідки це все береться, тому що дуже багато речей, ну вони прямо от з тих часів. Дуже багато речей таких оригінальних. Де це все знаходиться? Чи це шиється все на замовлення? Там багато кастинних велосипедів я побачив, там багато якихось таких штук, які, в принципі, в повсякденному житті ми не зустрічаємо. От, наприклад, навіть оці ж окуляри, знаєш, от, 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 у чоловіка на капелюсі. Ну, де, де ви от, це все ви збируєте? Такі от інтересні особливості, які стануться характерними для образу, це все-таки віщі з історії. Тобто, можливо, для когось це раритет сімейний, доставшийся ще від прабабушек і бабушек, як, наприклад, побідниця нашого В номинации Лучший женский костюм про свой потрясающий вышитый берет рассказала, что это про прабабушки ее мужа берет, которые они бережно хранят уже сто лет. Вот. А в остальном, оказывается, если сфокусировать на этом свое внимание, то и в современном масс-маркете и просто вокруг нас очень много классики, добротных материалов, э силуэтов это все актуально и сегодня. Поэтому, даже просто одевая классический костюм выходного дня, это может быть абсолютно актуально. И когда на фоне звучит джаз, а в руках еще ведется классический велосипед, образ получается абсолютно вне времени. Это просто классика поэтому наш фестиваль, с одной стороны, мы делаем такой акцент на том, что это ретро культура, вот, и приглашаем познакомиться как с произведениями того времени, литературными, кинематографом, музыкальными, но в то же время мы говорим, что это актуально сегодня. Это не только то, чем дышали наши бабушки, это также весело и здорово сегодня танцевать твист, фокстрот. вот, джаз все также волнует сердца и почему бы не обратиться к этой культуре сегодня, вот. дивись, это ж о, В Володя Черемець, він у нас да, був, до речі, да. минулого разу. А Тут таке ще запитання. Ну в принципі ж ці люди вони ж не живуть від фестивалю до фестивалю, тому що якщо ти ну, такими речами зацікавлений, то це вони стають частиною твого життя. Чим ці люди займаються там поміж фестивалями? Там чи є якісь стосовки, знаєш, такі там десь в клубах, в барах, десь там якісь т, гуртки з танцю, там гуртки з малювання, куди можна прийти? І от на російською мовою слово є таке непітатися от цим Вот всім. Есть у нас эта субкультура, она живет, не обязательно в ретро-формате, но у нас есть школы танцев, также они все к нам, все наши гости, и мы гости их мероприятий. Вот, ребята танцуют рок-н-ролл, фокстрот, мы ходим на их мероприятия с удовольствием. Конечно же, это наши украинские джазмены, которые дают прекрасные концертные концерты, мы их все посещаем, и собственно, с появлением моей спутницы в фестивале Насти Вагановой, концертного директора очень мощного, и у нас началось такое вот джазовое влияние. Поэтому нельзя сказать, что это такая реконструкция одного дня. Действительно, каждый в своей сфере находится, но просто в этот день мы особенно готовимся. Я по образованию искусствовед, кто-то музыкант, кто-то историк моды, кто-то журналист, кто-то литератор. И оказывается, что если нас собрать всех вместе, то получается целый фестиваль. Скажи, ласка а вот влитися в ваш... Шу тусовку, наскільки це легко, і що треба зробити, щоб стати одним от з таких людей. Тому що є, наприклад, такі тусовки, в які вони дуже закриті, знаєш, от воно вроді цікаво, ти от на це все дивишся, воно так тобі гарно, тобі подобається. Але от приходиш на фестиваль, так збоку постояв, подивився на то все і собі пішов, тому що ну не прийняли. Наскільки от це все відкрито відбувається? Ну. На самом деле сам фестиваль в этот день это и есть те самые открытые двери в нашу культуру, не, не в нашу культуру, но мы пытаемся эту культуру показать во всех э, тонах в этот момент, вот. И для этого, собственно, мы и собираемся, потому что в нашем городе есть не только э, клубы, но и, например, библиотеки, есть не только кофейни, но и прекрасные э, кафетерии, где можно попробовать визимительные блюда на человека. А на нашей площадке можно это все сделать одновременно, можно познакомиться с культурой, можно познакомиться с педагогами по вокалу джазу, танцем вот, а также со стилистами, с кем, с кем, кем, угодно. Ну и, собственно, для нас это тоже каждый раз такая встреча, повышение квалификации, потому что новые контакты, новые знакомства, мы узнаем друг друга, это очень вдохновляет и подталкивает на то, чтобы делать все еще качественнее, еще больше углубляться в изучение нашего, нашего контента. Слухай, а почему мы начали звертаться вот до таких вот исторических речей? Там, ну, почему мы, э, мы что-то там шукаем, можем а нема... намагаємося там щось знайти, тому що е, я дивлюся, що ці барбершопи, е, якісь там історичні реконструкції, або такі тусовки, як у вас, вони та почали набирати популярність останніх, там ну у нас мається на увазі там в Києві, в Україні останніх десь років з п'ять. Мабуть, до цього воно десь якось воно було, але ми ставилися до цього дуже зверхню. Там на, на ці блошині риночки, там на такі штуки, якісь е, ретрові. Чому воно почало? Чому воно так набирає оберти? С одной стороны, я думаю, что есть там подтверждение, что это вообще мировая практика и тенденция сейчас. Возврат к историческому и оглядка, по крайней мере, на культуру, историю, опыт столетней давности. Вот. Наш период, который нас интересует, это межвоенная эпоха. И, возможно, во многом эмоционально сейчас это актуально для нас настроение. И, наверное, Всегда, когда волнительно и тревожно, ты оглядываешься в прошлое и видишь там что-то светлое и прекрасное. И, наверное, это одна из таких попыток. Вот, потому что когда в, со в современном э бурлящем мире ты, тебе сложно, возможно, найти покой, то всегда, заглядывая в фотоальбом бабушки, ты начинаешь улыбаться. Приходя на наше мероприятие, слушая джаз, ты понимаешь, что есть некая такая обитель культуры. Мы пытаемся поддерживать этот фитиль, чтобы он горел. И понимание того, что все прекрасно, есть люди, есть носители этого экспириенса, и все будет хорошо. А межвоенная Поэтому, оглядываясь эпоха... назад, мы смотрим вперед. Межвоенная эпоха, это ты маешь 30... Э, маешь... Э, 30-40-е годы. Да, 30-40-е, это между первой и другой световой да. А чему самый цей период? Это был скачок большой культурный э, и, в принципе, в мироощущение. Очень изменилась культура, внешне изменилась мода, стиль. Это было Безумно, за эти 20 лет, по сути, и настала наша современность, которая отделяет нас от прошлого. Такой рубеж, рубеж эмоциональный и ментальный. И мы возвращаемся к этому моменту, тоже ищем себя. Это интересно. Интересный опыт. Ну и тогда, как нам известно, во все такие волнительные времена, когда многое меняется, открывается творческий потенциал у людей. И это, конечно, время больших кинематографических открытий, музыкальных в том числе. Вот. Скажи, це будь мені. ласка, от запитання, вони у мене якось так рояться в голові, от, от, одне за другим вистрибують одне поперед іншого. А, с наскільки велика в тебе команда? Ну, тому що це, я дивився на якість цього фестивалю, я дивився на е, контент цього фестивалю, я дивився на те, скільки людей туди приходить. Я собі просто, ну, я мабуть навіть не уявлю, Нас скільки дай, людей цього, п'ятеро людей. У нас на самом деле пятеро тех, кто продумывает. И ну, ко дню подготовки уже сложилась такая традиция, что тот формат, который я готовлю, мы готовим три месяца. Это один день. Вот. Нас пятеро человек, но в последние две-три недели к нам подключаются наши волонтеры, единомышленники, друзья. Вот. И мы все вместе толкаем этот э, паровоз вперед. А изначально да, подготовка происходит пятью людьми. Вы потом сколько два-три тыжня спите после фестиваля? Ну мы не просто интересно. Ну вот как раз два остается где-то две-три недели, можно начать готовить следующий. А сколько вы готовите его? Около трех месяцев. Ну это с момента интеллектуального начала интеллектуальной работы, вот прописывания контента, поиска новых активностей, да. Ну, таким образом нам получилось, у нас получилось в прошлом году собрать близко 5000 единомышленников на одной площадке, оповестить всех, всех заинтересовать. В этом году мы ждем еще несколько новых участников наших активностей. будут фотографы, которые будут рассказывать и показывать, что такое ломография, например. В общем, будет много интересного. Знаешь, и еще запитание, которое я не могу тебе не поставить, оно, возможно, там чему-то будет незручным. Виходячи з того, що зараз в країні відбувається, там, в політичній площині, в військово-політичній, в геополітичній, я впевнений, що тобі ставили це запитання раніше. Ну, воно звучить якось так дуже грубо, мабуть. Типу, у нас ж тут війна, а ви тут на лісопетах катаєтеся. Е Чим ви для себе пояснюєте, чому ви цим займаєтеся? Можливо, я забігаючи наперед, як я для себе це пояснюю, що людям потрібно потрібні якісь певні речі для того, щоб вони видихали з того всього, от в чому вони варюються щодня. Тому що я, наприклад, приходжу після роботи, у мене там постійно в стрічці, там десь когось вбили, десь хтось загинув, там розтяжка, там політика посадила. Хочеться десь десь якусь таку віддушину знайти. Це от воно є. Так я говорю. Конечно, поэтому мы говорим о, мы обсудили то, что мы возвращаемся к культуре межвоенного периода, поэтому здесь было бы не неактуально, наверное, говорить. Конечно, такие вопросы были, особенно год назад весенние, осенние мероприятия предыдущие, была очень очень сильная реакция вот по поводу того. Выбора локации, выбора веломаршрута, нет, здесь проходили такие события, здесь такие, мы не хотим, мы не будем участвовать и прочее, прочее. В итоге все приехали, э, все поняли друг друга, вот, мы почтили, ну, в общем, не буду вдаваться в подробности, мы очень внимательно относимся к, ко всем этим нюансам, но не знаю, мне кажется, что история показывает, что танцы были всегда и во время войны. Они как никогда актуальны и нужны людям. Вот. Тем более наш праздник более чем культурный, призывающий к переосмыслению сегодняшних реалий и ощущения себя в них. Поэтому мы готовимся к нему, и мы будем, мы будем торжественными, красивыми вот, этой осенью. Еще такие запитания. В принципе, Заходи такого розміру, розмаху, вони не можуть проходити без участі там місцевої влади, якоїсь там чи районної, там чи міської. Допомагають чи ні? Я всім це ставлю за питання, чесно, тому що чесно. А, ну коли як? Тому що там деякі кажуть, що типу, ну там нам би ви не заважали просто. А хтось говорить, ні, ви знаєте, нам от допомагають. Якщо там ну я постійно там, як приклад наводжу там або сквер небесної сотні, там або самосад, наприклад. Я ну, думаю, що, я думаю, що ти чули про них, тому що це все в принципі одні ті самі люди завжди роблять. В твоєму випадку допомагають чи заважають? Е, власне, щоб не заважали просто, чи хочеться, щоб чимось допомогли. Не знаю, насколько это амбициозное желание, но очень хотелось бы, чтобы ретро-круиз принял статус городского праздника и был открытым, потому что у него есть некая культурно-образовательная составляющая, которая, мне кажется, более чем актуальна, тем более не так часто, всего лишь дважды в год. Но на данный момент, да, ситуация встает так, что если не будут мешать, будет уже хорошо, потому что это был очень весомый сейчас комок нервов отдан в этом направлении, вот подготовки этого осеннего мероприятия. Вот. И Мы власне... ну, надеемся, разве что на помощь, и это будет интересный опять же опыт общения с новой полицией, потому что мы хотим, чтобы они сопроводили наш велопарад в этот раз, и чтобы он прошел по всем правилам и нормам. Поэтому будем отрабатывать такое, такое сотрудничество. О, а было бы прикольно, если бы они приехали в форме полиции того часа, еще и на велосипедах того часа. Вот правда, было бы, в целом, супер. Но это так, знаешь, как э, идея. Но... И последнее, для чего мы тебя запрошували, рассказывай, когда, где, куда и кому приходит. Первое воскресенье октября. 4 октября. Все, кто хотят поучаствовать в велопараде и приехать на праздник вместе с парадом на велосипеде, нужно приехать в 12 часов дня на большую площадь Дворцового Маринского парка. А все, кто хотят прийти гостями со своими детьми, и семьями, любимыми и прочими, приходите сразу в большой ботанический сад, Тимирязевская, 4, вход в Розари. Вот, и там мы ждем всех-всех-всех всех всех наших гостей. С 12 до 8 вечера наш праздник будет работать. Окей, супер, тоді ну я не знаю, не обіцяю, що я прийду, бо в мене завжди як завжди мабуть, неділю ефір буде, але от якусь знімальну групу до вас ми відрядимо обов'язково, тому що це цікаво. Дякую, що прийшла.